Всем привет, с вами Банучик Плей.
даже ноги нельзя поднять. Да уж, немножко как-то дорого. Дорогие. Я даже покупать даже почему-то. Холодной воды, очень холодной, полную кружку, а я тебе включу Майнкрафт на ноутбуке, ты будешь его смотреть. Или что попросишь? Я хочу играть в него. Ты сейчас начнешь, а я один тут буду, да? Скажи, пожалуйста, когда ты